Сначала поднимаем крышку, которая закрывает сокет. Сокет – это посадочное место для процессора на материнской плате. Достаем процессор из коробки. В каждом сокете реализована так называемая защита от дурака в виде двух выступающих пластиковых выступов. Под них на текстолите процессора сделана специальная прорезь. Они расположены таким образом, что неправильно поставить процессор у вас просто не получится. Не касаясь золотых контактов, держась за текстолит процессора, кладем его в сокет, ориентируясь по ключам. Прижимаем процессор прижимным механизмом и все, процессор установлен. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!